Джаггер, запоминай, повторишь ему потом на собачьем. Кузьмич, я купил новый кабель-канал, и его жрать больше нельзя. Понимаешь меня, Винни-Пух с яйцами? Раскинулся, как на кресле у гинеколога. На-ка вот тебе. Занюхни и запомни, это жрать нельзя. Понимаешь меня? Андерштуцер? Брюлы развесил опять свои. Вот я тебе под лапку его положу, а ты посиди, посмотри на него и подумай, каких еще вкусных пиздюшариков ты можешь отхватить за повторные грехи, агнец Бог.爱曾经来到过的地方，依稀留着昨天的芬芳，那熟悉的温暖，像天使的翅膀，划过我无边的思量，相信你还在这里，从不曾离去。嗯。